В республике не прекращаются споры по поводу обязательного изучения коми-языка в школах. Этот вопрос поднимается и на форумах, и на родительских собраниях. Выход из назревающего конфликта попытались найти чиновники, общественники, преподаватели и депутаты за круглым столом в Общественной палате Коми. Одним из центральных стало дело школьника Лунева. Евгений Ракин взвесил за и против. Вот уже 2 года, как коми-язык обязателен для изучения во всех школах республики. Однако до сих пор не все родители готовы примириться с таким нововведением. Многие из них категорически возмущены, считая, что изучение коми – это насилие над ребенком. Другие, напротив, приветствуют национальный компонент в образовании, и их главный аргумент – это Конституция, по которой оба государственных языка равноправны. Поводом для очередной дискуссии послужило письмо жительницы Сыктывдинского района Ольги Луневой, чей сын в этом году станет первоклассником. В открытом письме главе республики мать-одиночка выступила против принудительного обучения коми-языку. Какой-то националист нашел пробел в законодательстве и сумел добиться, чтобы закон трактовался иначе. В результате появился этот приказ о насильственном изучении коми-языка всеми первоклассниками. Позиция чиновников предельно ясна. Включение в обязательную школьную программу коми-языка – это не прихоть местной власти. Таковы требования федерального государственного образовательного стандарта. Если мы имели раньше национально-региональный компонент, то у нас сейчас это называется этнокультурное образование. И в федеральном государственном образовательном стандарте очень четко прописан вот этот аспект. К сожалению, сама госпожа Лунева явиться на встречу не смогла. Некоторых участников круглого стола возмутило отсутствие главной героини. Без больного недуг не вылечить. Во-первых, без ее присутствия я вообще абсолютно точно уверена, даже начинать не надо, потому что мы не знаем там ни нюансов, ни сегодняшней ситуации. Вот, кстати, под этим письмом не стоит ни ее подписи, ни даты, когда вообще это было письмо направлено. Впрочем, дыма без огня не бывает. Проблемы в национальном образовании действительно есть. С этим согласны все присутствующие. Вот только даже из крайне недовольных родителей вряд ли кто решится дойти до Конституционного суда. Конечно, работу мы проводим, что мы живем в Коми-республике, что мы должны знать культуру, быть близки вот к этому. И вот больше пока, слава богу, вот такого не было. Ну, то есть, чтобы вот такого, вот как прочитала я здесь, таких, а может быть, между собой родители и ведут разговоры, но вот у меня такой информации нет. Не хватает ни грамотных учебников, ни квалифицированных учителей, да и сама методика нуждается в серьезной корректировке. Такова суровая картина современного национального образования. Впрочем, власти региона уже озаботились этой проблемой. В этом году на обеспечение школ учебно-методическими комплексами по коми-языку выделено 13 миллионов 650 тысяч рублей. Это первые учебники коми-языка для иноязычных. Поэтому вот сейчас пойдет с этого года второе поколение, вот 5 класс Шондынем, это второе поколение, переработанное и дополненное. Я думаю, что второе поколение будет учебников уже качественнее в методическом плане. Над качеством образования еще предстоит поработать, констатировали эксперты. Но проблема гораздо шире, чем кажется. Это не просто языковой вопрос, а национальный. И ни в коем случае нельзя допускать спекуляций по этому поводу. Если мы хотим сделать отношения между общинами в нашей республике нормально. А если мы будем замалчивать, то это как раз и будет лить воду на мельницу тех, кто желает их обострить. А таковы есть. Посмотрите на наш интернет. К слову, о том, как реализуется стратегия государственной нацполитики в Коми, общественники намерены обсудить 26 марта. Евгений Ракин, Павел Фетисов, телеканал Юрган.